Ребята, вчера вы видели все то, что я могу с кубиком. И мы договорились, что сегодня вы будете учиться. Правильно? Да. А что нужно, чтобы научиться собирать кубик? Как вы думаете? Надо выучить. Что это означает? Нет, не зачем, а что нужно, чтобы научиться им. Что, какие качества характера? Память? Не знаю насчет памяти. Я считаю, что нужно только два качества характера. Первое – умение различать цвета. И второе – это терпение. И все. Всего остального не нужно. Все остальное придет со временем. Ну что, давайте я сейчас буду задавать вопросы, а вы на них будете отвечать. Договорились? Да. Вопрос номер 1. Сколько в кубике сторон? Четыре. Как 4? Алло. 6. 6. 6. 6. Да. Верхняя, нижняя, правая, левая, Что ты звонила? передняя, задняя. 6. 6. Вопрос номер 2. Сколько в кубике цветов? Тоже 6. Отлично. Вопрос номер 3. Сколько наклеек на одной грани кубика? 9, молодец. 9. Он показал 9. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А теперь вопрос для тех, у кого хорошо с математикой. Сколько всего наклеек в кубике? Да. 9. Ладно. 54. 54. 54. 54, да. 5, 4. 54. Я правильно показал, да? Или это 9? 54. 54. Ага, хорошо. Ну ладно. Наклейка и деталька. Это одно и то же или разные вещи? Разные. Разные. Молодец, Сашка. Все это поняли, да? А он Сейчас? вчера, потому что 2 штуки или 3 выровнял. Да, деталька у него была. Хорошо. Наклейка сделана из бумаги, а деталька сделана Из пластмасса. из пластмассы. Молодец. Чего будет больше? Деталек или наклеек? Одно тоже. Нет. Нет. Детали. Наклеек больше. Наклеек будет больше. А все потому, что на одной детальке может быть сразу несколько наклеек. 2 или 3. Угловые по 3, да? Да. Есть такие детальки, на которых всего лишь одна наклейка. Они точно понимают, да? Они средние. Есть детальки, в которых 2 наклейки, а есть детальки, в которых 3 наклейки. Это где угол? Такие, вот давайте теперь каждым деталькам придумаем название. Ребята, сядьте, пожалуйста. Так, Санек, вон туда вот, идите, садитесь. Так, каждым деталькам сейчас придумаем название. Односторонние. Будем их называть центры. Центры. Двухсторонние. Будем называть ребра. Ребра. Трехсторонние. Угол. Углы. Все логично, все просто. Угол. Угол. Еще раз. Односторонние центры. Двухсторонние ребра.
трехсторонние углы. Отлично. Давайте дальше. Центры мы любим больше всего. Центры. А знаете почему? Они не двигаются. Да, потому что они всегда остаются на месте. Смотрите, видите центр? Да, центр. Я кручу, а центр остается на месте. Зеленый, видите? Остается на месте. А о чем это говорит? О том, что центры уже на местах. Их туда не надо ставить. Но более того, некоторые люди берут кубик и говорят: ага, 4 красные. Соберу-ка я здесь красную сторону. Но ведь это не получится. Правильно? Потому что здесь желтый центр. А если здесь желтый центр, значит мы должны собирать здесь только желтые. Поняли? Отлично. Давайте думать, а что нужно для того, чтобы... Поверните на красный, на какой-нибудь, спросите, какой тут мы будем собирать? Ага, давайте. Так, а вот здесь какой мы будем собирать? Зеленый, молодцы. Молодцы. Отлично. Хорошо. Ладно, теперь давайте так. Как вы думаете, вот центры, они уже на местах, да? А что нужно сделать, чтобы кубик собрался целиком? Крутить. Крутить. Телефон. Нужно поставить на места ребра и углы. Они поняли это? Все отлично. Так, хорошо. Значит, будем ставить на места ребра и углы. Как вы думаете, как мы это будем делать? Крутить. Еще версии. Вертеть. А думать нужно? Да, Нужно, конечно. Сосредоточиться. Сосредоточиться. А еще нужно разбить сборку на части. Несколько частей. Первая, вторая, третья, четвертая. Как вы думаете, сколько будет частей? 4. 4? Нет. 5. 6. 9. 9. 9 этапов. Все потому, что это моя методика, и я ее сам придумал. И захотел, чтобы в ней было 9 этапов. В общем, теперь мы можем переходить к первому этапу. Правильно? Этап номер 1. Все готовы? Поднимите руки, те, кто готовы. Я что не готов. Первый этап, номер 1. Как вы думаете, он самый легкий или самый сложный? Самый легкий. Первый легкий. Ой, сложный. Хорошо, разделились мы. Давайте подумаем. Давайте кто-нибудь назовет мне один цвет. Желтый. Желтый. Хорошо, желтый. Как вы думаете, я правильно держу кубик? Нет. Нет или да? Нет, надо, чтобы Нет. середина желтая была. Хорошо. А теперь? Нет. Нет. А теперь? Да. Молодцы, потому что сейчас желтый смотрит вверх. Поняли? Именно центр. Артем Желтый. смотрит вверх. Желтый центр. Он посмотрел вверх. Желтый центр смотрит вверх. Все. Понятно. Ребята, а теперь хорошая новость. Мы с вами сделали первый этап. Цель первого этапа – правильно взять кубик. Но этот этап очень важный, потому что представьте, что это не кубик. Это дом. Это трехэтажное здание. Дом. И на крыше трехэтажного здания находится желтая вертолетная площадка. И если я наклоню кубик, то вертолет упадет, здание разрушится, жители погибнут. Поняли? Вот так. Вот так, да? Всё, конец будет. Я чуть-чуть пальцы сломаю, понял? Молчи. Так, хорошо. Но важно держать кубик правильно, не только на первом этапе. Потому что есть ребята, которые берут кубик, правильно делают первый этап, а потом начинают делать второй.
как нельзя. Только желтый центр смотрит вверх. Всегда. Хорошо. Это был первый этап. А теперь второй. Все видят? Да? Второй. Мы с вами выбрали желтый центр. И поставили его вверх. Как вы думаете, чем мы будем заниматься теперь? Крутить желтый Молодец. Ставить на место ребра. Сколько? Это значит, Сколько у нас ребер? 6. как? 4. 3. 4. 9. 4. 4. Ребра. 4. Тише, песком, блядь, Один. посыпься. 2, 3, 4. Ребра. 4. Хорошо. Но какие ребра мы будем ставить на место? Желтые. Молодец. Желтые ребра. Но, чтобы поставить ребро на место, его нужно Закрутить. Думать. Запутать. Нет, найти. молодец. Его нужно найти. Мы с вами помним, что это не кубик. Это трехэтажное Половина. здание. Это трехэтажное здание. Да? И на первом, на втором и на третьем этаже живут люди. Кто на третьем живет? Это же вертолетный площадка. Нет, это на крыше вертолетная площадка. А, так, На третьем этаже Нам надо жить, этих людей всех поднять к вертолету. да, посадить Всех в людей вертолет. посадить в вертолет на поднять. На третьем этаже жить плохо, плохо, потому что что там ветер. крыша протекает. На первом этаже жить плохо, потому что воняет из подвала. А на втором этаже жить хорошо. Поэтому давайте искать ребра на втором этаже. Поняли? Давайте. Я уже Два, Нашел. два у нас. Хорошо, да? вот. Одно ребро, даже вот это вот. Давайте Да, с да, него да, начнем. давай. Хорошо. Поднимаем его. Кто? Поднимай, Саша. Молодец. Одно ребро на месте. Остается еще 3. 3. 3. Давайте искать на втором этаже. Нашли? Да. Кто поднимет? Молодец. Теперь у нас их 2. 2. Дальше. Еще одно есть? Нету. Здесь нету. Есть. А, вон. Вы стоите на оранжевой, получается, А, не желтый. свет, да? 3. Давайте искать Еще одно. четвертое. Четвертое ищем. Ну-ка, нам... Вот А, оно. вон оно. Но мы его поднять Не можем. не можем. А все почему? Потому что здесь уже Два есть другое ребро. Понятно? В таком случае нам тяжело. А то И всякие у нас аккуратнее, едет мама. крыша. Как мне их убрать? Куда? А когда у нас едет Вообще крыша, можно мы было ее сюда. крутим. Крути Давайте надо. крышу. Молодец, умничка. Все, хватит, покрутил. А сюда надо? Сюда. Нет, не надо. Не надо. Еще раз крути крышу. Умничка. А сюда надо? Да. Да. Поняли? Поднимай. Поднимай. Поднимай, Да не поднимай, то не бойся. поднимай. Смотри, вот так. Вот она была здесь. Поднимай. Умничка. Все. Теперь у нас 1, 2, 3. 3. 4. 4. Нам надо Поняли? было 4. Все. Все, цель выполнена. Второй этап завершен. Мы можем себе поаплодировать. Но один раз этого сделать недостаточно. Нужно сделать как минимум 10, а то и 15. Уже 20. Поэтому давайте сделаем еще один раз. Я перемешиваю кубик. Давай, по их по очереди. Да.
Как тебя зовут, дружище? Коля. Коля, присядь, пожалуйста. Коленька. Саш, тоже. Ты уже Коля, сядь. крутил. Крутил, Ты ребята, дай все им хотят других по одному покрутить. разу хотя бы покрутить. Они сейчас покрутят, у меня кубики на всех есть. Я им просто объясняю, что делать сейчас. Понятно. И потом, чтобы раздали, они ребра научились. Да. Цвет. Как раз Какой там. цвет выберем? Желтый. Желтый был. Давайте, друзья. Оранжевый. Давайте оранжевый. Белый. Оранжевый. Оранжевый. Все. Скажите мне, пожалуйста, сколько ребер уже на месте? Одно. Одно. Потому Ребро. что Это это центр мы не считаем. а это ребро. Одно. Присядь, пожалуйста, туда, ладно? Куда-нибудь. Или встань там где-нибудь. Вот оно, наше ребро. Все увидели? Да. Вот оно, одно. А еще сколько нам нужно поставить? 3. Еще три. Молодцы, Чтобы было 3. 4. Давайте будем их искать. На каком этаже? На втором. Молодец. Так, начинаем поиск. Нашли. Кто? Алян, ты уже все крутил. Коля, сядь, Вот Коля. оно. Не-не-не-не-не-не. Смотри. Поднимай вверх. Вот оно. Можно Поднимай. Молодец. Все. Теперь сколько? Одно осталось. Нет. 2. Раз, два. Два. Два ребра осталось. Еще два. Вот они. Да. Это Угол не считаем мы. не считаем его. Это центр. Тоже не считаем его. Только два ребра. Раз и два. Еще Понятно? надо два. Хорошо. Давайте искать еще одно ребро. На втором этаже. Нашла, иди сюда. Как тебя зовут? Настя. Настя. Давай посмотрим с тобой. Повернись ко всем лицом. Давайте смотреть сюда. Вот отсюда мы его сюда поднять нет, Не можем. не можем. Поэтому нам тяжело. А когда нам тяжело, у нас Кружится едет голова. крыша. Давай, крыша поехала. Умничка, Настя. А теперь поднимай. Угу. Умничка. Теперь у нас их 3. Сколько Понятно? еще надо? Сколько еще надо? Одно. Одно. Умнички. Так, давайте его сначала найдем. Ищем. Переведи, пожалуйста, что мы ищем сейчас. Когда мы ищем ребра, мы кубик не крутим. Не крутим кубик. Только глаза. Глазами смотрим. На втором этаже. Второй этаж. Нет. Тогда... На первом. Нет. Тогда ищем на третьем. Нет. Нашли? Сколько? Одно. Кто нашел 2? Это неправильно, потому что вот это угол. угол. А нам нужно ребро. Поняли? Так, вот оно, наше ребро. Вот сейчас нужно четко переводить, потому что вот сейчас самое сложное. Это ребро живет на третьем этаже. В дешевой квартире или в дорогой? Дешевый. В дешевой. В дешевой, потому что крыша протекает. Переводи. Вот так. А значит, ему нужно ехать на заработки в Лондон. Потому что там крыша не протекает. Да, в Лондоне есть часы. Часы, Big Bang. которые называются Big Ben. Угу. Представьте, что это часы. Ну, да, Я не чужу. Теперь Покрути часы. опять сколько? Да вот да крути ты. Умничка. Все, молодец. Теперь наше ребро переехало с третьего на второй. Поняли? А когда оно на втором этаже, вы уже знаете, что с ним делать. Крыша у нас поехала. Крути крышу. Угу. И поднимай. 1, 2, 3, 4. Все на месте? Поаплодировали. 2 этапа завершены.
А теперь время тренироваться. Садись. Колян, сядь, да? Садись. Так, сколько На вас пол, человек? 38. Ну, так, раз, два, три, 38. 4, 5, 6, 7, Хватит, на всякий 8, хватит, один на 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вы будете? А? 16, 17, Ну 35. хорошо, ладно. 38, все равно кубиков на всех не хватит, я По раздам два, все. по два. Один на двоих. да. Один на двоих. Вот так и Так, давайте. и теперь очень важная информация, как себя вести с кубиками. Для особо нервных. А пол не кидать. Для особо, Очень дорогой, он много стоит, поэтому для бить, особо ломать. криворуких на пол не ронять. Уже говорили. Дорого стоит, скажи. Если вдруг что-то не получается, спросить у меня, А если вас не будет? то у друга, А если друг не знает? то у другого друга. Все, успокойся, Артем. Если вдруг у вас хорошо Головой получается, стукнулся, теперь не помню. если хорошо получается, то нужно помочь другу, у которого не получается. Очень важно, не надо собирать одну сторону. Не надо. Вот этого вот не надо. Надо. Все одинаково было? Нет, только центр и чтоб и ребра 4 было. Только вот это. Всё. Поняли? Вы Только, ему объясните, он там крутит и крутит. только центр и ребра 4 штуки. Поняли? Точно? Молодцы. 2 этапа. Как этап сказать? Два этапа. Так, 2 буквы этапа. так. Мгм. Хорошо. Все, сейчас, Артем, иди сюда. Все остальные сидят. Артем, один кубик на двоих ребят. Выбирай себе кого-то. Всем, пожалуйста, раздай. Здесь я. Все сидят. Кто стоит, тому не давать. Коля, Вот, сидите. если ты Или не наоборот. сядешь, если ты не сядешь, тебе не Артём. дадут кубик. Понятно? Так, держи. Иди, Николай, садись быстрее, быстрее первый. Дайте девочке место, она вам переводила. Артем, Артем, дай нам один. Два. На двоих. Иди сюда, Колька. Ну сейчас на двоих, сейчас всем будут давать, и ты с кем-то тоже получится на двоих. Ой, Один на двоих. Павел. Это ты. Мне не касается, нет, это... так, вот с ним вдвоем. 5, 6, 7. Всё, вдвоем. Так, получается 8, 8, Вот 23. ты, понял? 23 кубика. И еще. Кто еще мне поможет? Помоги, пожалуйста. Спасибо. Вы будете? Нет. Ты с Тимуром. С кем два? Надо вот желтый, если ты он всегда крыша, Не понял? По два. 1 до 2. Ты вдвоем. А вы? Ты вдвоем. Ты вдвоем. Руслан, сейчас если тебе не сложно, Ты прям с кем? поближе поснимай, как они крутят, ладно? Вот. Колян, не рви, вот девушка сидит. Все, иди сюда. Вот в ней будешь играть. Вот они вдвоем. Не, я думаю, что ему можно дать одному кубик, потому что иначе он, да. Дай один кубик. Хорошо, тебя. Где? Все равно не собирать. На втором этаже. С ним вдвоем. С ним вдвоем. Саша, да? Ты с ним? Ребята, у Саши, Ну, вдвоем. у Саши, у него получилось 2 этапа. Она так получилось. Какого, Саша? Меня. Покажи, Саша. Это то самое. Именно спереди их поснимай, ладно, реакцию, вот, что получается.
Давай соберем. Ты что? И вдвоем. Ну все, все. Ты желтый хочешь? Ну, он сам думает. Сейчас я тебе расскажу, как это. Нет. Что это? Дай попробуй. Ой, желтый. Вот это да. Надо сюда, сюда. Иди к Максиму, я тут прикрою. О, 3 белых. У тебя вот это правильно. Вот это. Я вообще это не делаю, в принципе. Я ожидаю методику отвертки. Как легче мне вот? Ну, как ты делаешь, так и делаю. Давай посмотрю. Вот один остался. Давай посмотрю. Да, еще тренироваться. На, ты себе. Еще, как сказать еще? Как сказать еще нужно? Еще 10. Окей? Мы уже собрали. Один. Да. Мало. А сколько? Да, правильно. 10. 10. Там не хватит 10. Вот 10 раз. А, 10 раз. На 10 раз. И один, и я. Не надо так откладывать. Умничка, Саша, еще. Давай, все, мое. Сейчас я расставлю. Неправильно. Вот это правильно. Ты какой цвет собираешь? Цвет какой? Какой цвет? Вот правильно. Какой цвет? Этот? Этот какой? Желтый. Надо сюда желтый, сюда желтый, сюда, сюда, вот сюда желтый. Вот сюда желтый. Так, где он? Садя. Чуть-чуть не могу. Ладно, сядь. Сейчас. Вот желтый. Вот желтый. Вот так же, да, должны? Да. Вот так, вот желтый. Надо сюда желтый, сюда. Николаевна, мы пошли на кровать. Все, моя Смотри, я это вот смотри, раз, два. Сейчас на втором. понял. Ну-ка ушел. Так, Что идем. ты так сделал? Не надо вот давай, урони, урони. Нет. Пошли уже строить. Ладно, я тебя там буду ждать. Помочь я собрал 2 раза. Крестик надо. Я 2 раза собрал. Давай, давай. Какой цвет любой? Ну, желтый. Зеленый. Да. Сейчас где? Надо сломал. Это не я. Вот так был. Ну, кроме помощник? Я только 3 на 3. Помощник. Да, сейчас какой? Красный. Ну, давай. Я понял. Ушел отсюда, не надо. Ты сам ушел. Ты что, конь? Пончик. Рот закрой. Пончик. Банан. Банан. Сюда иди. Да? Давай. Подожди, Я... Ладно. Как раз не могу. Давай, короче, как раз ты, Петрусь. Что сделал? Я там голубой собрал, голубой собрать. Я собрал.
Дебил. А тут я и так как... Я 2 раза центр Переклеил. Не клеится, А, ну пластинки, я понял. Я всего одну сторону. Да, верни обратно. Я только могу оранжевый вернуть обратно. Давай, трудно это. Еще, да? Нет, я правильно показываю? Получается. А самый такой вот там 600 рублей. Вот это вот 500. Нет, еще. Вот дали. Вот еще 150. Такой 600? Я соберу. Сейчас мы тренируемся. Помочь креслу? Приеду там. Давайте вытащим. Да, собрал. Вот желтый. Ты тоже не ломай. Вот там. Детям мало. Что такое 10 минут? Надо как-то сюда перенести. Два. Давай еще третий. Или будет следующий, да? Ага. Я 2 раза собирала такой. Снег. Снег. Сестры, пошли. Сюда. Потом соберем. Ну а так вот им как показали правильно, они так и будут делать, они от инструкции. Ты аккуратней, блядь. Иногда мне ходишь, блядь, дядь. Рот закрой мне. Ты рот закрой. Пока не получил. Ты чувствуешь рот ебаный. Здесь Стоп, стоп, стоп. Там не желтый? Сняла? Я крестик. А он не попал, потому что на глаза не попал. Просить попал, где не надо, а банкомат. шел туда. Внимательно его. Не, ну мне не к спеху, но вдруг я просто мы пошли, я говорю, куда ты же ненормально, мы прямо как пошли, куда не сворачивали, а обратно шла. Я бы там в круг нашла. Надо 10 раз вот так одинаково делать. Я собрала.
себе. Слышь? Погоди, погоди. Вот это надо. Вот так правильно? Я понял, как. Один вот этот смести, потом перевернешь сюда, поставишь, а тот сюда. На, извини, палку, Я собрал. я тоже один. Сколько? Слушай, где он? Одну сюда. Вот Вот эту вот. Поел твой на новый честно. Вот эту вот. на то я сплачиваю.